И позабыли новгородцы, что князь от шведов город спас. Ты больше, князь, нам здесь не нужен. Ты возвращайся в Переславль. Покинул князь неблагодарных, а в ответ ни слова не сказал. А новый враг, Ливонский орден, к границам русским подступал. Захвачен Псков ценой измены великой Ольги град родной. Теперь на Новгород свободный псы-рыцари идут стеной. Спешат за князем новгородцы. Князь Александр, нас прости, заступник будь за нашу веру, а твой тянянин нас спаси. Не вспомнил князь свою обиду, велел сигналить быстрый сбор. За нашу землю, нашу веру, мы примем славный смертный бой. Собрал весь город в ополчение, блестят кольчуги и мечи. Вставайте, люди! Все вставайте! В защиту матушки земли! Народ весь, княже, за тобой! И стар, и млад вступили в строй. Их жены, матери и сестры с молитвой провожали в бой. Вот рыцари идут свиньёю. К победе вышли враг привык. Но встали русские стеною, пускай отряд был невелик. Князь со флангов вызвал подкрепление. Тесните кожру врага! Весною лед уже не крепок, но наша конница легка. На Чудском озере сражение. Под рыцарями лед трещит. Вновь Александр, победитель, а побежденный враг бежит. Вступил князь в град освобожденный. Народ на площади встречал. Кто к нам с мечом придет, погибнет сам от меча. Так князь сказал.